Всем привет, ребята! Вы на канале Мое Солнышко. Сегодня моя кошка Соня. Тут у нас Лера сидит. Сегодня моя кошка Соня будет петь. Хомяками. Я пошла пока хомяков достану. Кто знает, у меня 4 животных. Черепаха Арчи. У меня есть такое видео, что я снимаю своих животных, оно называется. Я показывала там своих хомячков, своего черепашонка, свою кошку, всех, короче. Черепашонок у нас тут живой. Я надеюсь, вам его видно. Ну, может быть, нет. Сонька! У меня 2 Сони. Малыш, мне кажется, тебе пипец скоро придет. Тебе нельзя. Соня, как ты с ним живешь? С моим малышом несчастье. Малыша лысину на спине. Давайте. Такс. Да, мы так не похожи. Даже по цвету кожи. Становись кучи. Пусть нас всех самых услышит. Самих. А не самых. Становись руки выше. Пусть нас всех самых услышит. Да, мы так не похожи. Даже по цвету кожи. Крунчи. Руки выше. Пусть... Нет, пускай познакомятся. Ну ладно, все, ребят, пока. Здесь такое короткое видео.